Желаю вам успехов в этот замечательный день, потому что успех приходит и в тот момент, когда мы обучаемся. Прежде чем я начну, наверное, вспомню, что когда-то я пришла в 2008 году в компанию, было это давных 7 лет, и был этап такой же кризиса, помните, да? Все люди увольнялись с работы, но для меня этот этап был как этапом роста. То есть я в компанию Oriflame пришла в самое лучшее время, именно в кризис. И закрыла очередную ступеньку я тоже именно в кризис. Поэтому сейчас самое лучшее время начинать, продолжать, еще раз начинать. До Oriflame я была инспектором отдела кадров в управлении Роснедвижимости по Нижегородской области. Я работала на госслужбе, естественно, сами знаете, кто в этой области работал. Госслужба у нас никогда не была высокооплачиваемой. Работы много, денег мало. Естественно, когда ты получаешь 5000 рублей как молодой специалист, хотя я имела 2 высших образования, хотелось больше приобретать, больше покупать, больше видеть, но не получалось. И я пришла в компанию, как, наверное, банальной мечтой за обычными зимними сапогами. Приближалась осень, холодное время, у меня было 5000 рублей, что можно было бы купить, кроме еще сапог, что надо было. Вот, поэтому моя цель была до прихода в Oriflame — это обычные зимние сапоги. А потом я на протяжении всего года, когда я слышала о возможности компании Oriflame, я была своим спонсором Марины Церкач знакома, в работе мы с ней прикасались, и она мне рассказывала, какие замечательные возможности представляет компания Oriflame, какие замечательные бонусы, чеки, как можно реализовать себя как независимая личность, но я не слышала. Я в компании Oriflame была повторно, первый раз продавала каталоги, мало денег, ничего здесь не получается, и вообще сюда меня звать не надо. Я могу каталог показать, как бы мне несложно. И вот только на этом наше сотрудничество и было. И когда Марина открывала вроде инстант предпринимателя, ей перечислили 70 000 рублей, и она мне показала вот эту бумажку с перечислениями. Для меня, конечно, это было шок. Это что, ты все на каталогах заработала? Я по себя подумала, да? И она говорит, вот о чем я тебе все это время рассказывала. И я начала очень быстро. 3, 6, 9, 12 я закрыла за 3 каталога. Мой доход был 5000 рублей. Уже в декабре, в сентябре я зарегистрировалась, в декабре уже была 12%. И все, думаю, 5000 рублей. 5000 рублей я зарабатываю и трачу 8 часов, а тут я трачу 1,5-2 часа и зарабатываю те же 5000 рублей. Естественно, я тут же приняла решение по самый пик кризиса. Все люди держали свои стулья, свои, так скажем, должности, все, предприниматели, кто помнит этот этап, и я рискнула, уволилась. Я после Нового года взяла отпуск, попробовала себя полный день потратить на Oriflame в течение месяца, у меня получилось. Пришла после отпуска и написала заявление об увольнении по собственному желанию. Конечно, все крутили около виска, говорят, ты чё? Как-то такое положение. Но я рискнула. И ни разу за эти 7 лет я не пожалела. У меня было очень сильное, огромное желание что-то сделать, как-то реализоваться в жизни. Но в тот момент я просто не понимала, как я могу это сделать. И благодаря возможности компании Oriflame я увидела реальную возможность, как это возможно сделать. Потом у меня быстро пошел, достаточно просто 12, 15, 18, и все. У кого был такой этап, кто на 12, 15, 18 стоял на месте, трудился, что-то делал, что-то действие, и на месте стоим стоя. Мы не падаем, мы не растем, мы стоим. И у меня было то же самое. Через 2 года я первый раз вышла на квалификацию директора, открыла, да, вместе вроде мы с Виталиком и Эльнарой Багудиновой. Очень приятно, что Эльнара Багудинова сегодня тоже закрыла, мы с ней в один и тот же каталог закрыли
квалификацию директора, но очень приятно, мы втроем открывались, да, все. Это был праздничный каталог. И сами знаете, праздничные каталоги 8-10 тысяч баллов было сделать очень легко. Праздничные каталоги закончились. Наступил первый каталог. Упала, второй немножко поднялась, мы не поднимаемся. Третий каталог опять у нас рост, и потом опять упадок. Вот так я открывала 2 раза. И 2 раза непродажные каталоги я падала. И когда в очередной раз сказала, сколько уже можно делать. И была компания Reflame нам в нужное время всегда дает программу. Эта программа была директор. Если это не примешь участие, то я сейчас простишь, так сказать. Вот, приняла участие, я в 16 лет, в 3-й раз открываю подряд квалификацию директора. Вот весь каталог, они 8 я его саждаю, в чем, наверное, тоже самый непростой праздник. Каталог, эти или 4-й после да? Можно все заметно изменения, да? Но так очень был срок. Мне особо звонят. Я нашли там конкретно директор. Который я поняла, своей команды, это призывожу встречу команды, поняли, первая, она консультация, постоянно возможность компьютера, неделю. Проходит, бывает на основе, до раза и там от 2 группы, 10 индивидуальных человек. Это уже проводим по. И здесь презентация, даже мы тоже пути, да, один шаг, да. Я довольно шаг 2 еще. Конечно, шаг 2 основе делала шага давно, на память. Опыт сделал просто шаг 5, да, который нам и давал. То есть следующее, темы, мечтели, действительно, сразу от мечты, то, что мы компания составляем, возможно, которые показывают нас при таком составляют. Потом раз нюансы, мы рассматриваем, какие есть продукции, потом мы рассматриваем только иной партнер, то есть там занят. Это важные теоретические и самые возрастные, потому что мы занимались отношениями. И как это первый, у нас как были плечо. И Павел очень играет, если вы шаг помогает с легкостью, и надо отдавать каталог, и трудность идет перед ним купаются. Второй шаг мы проводим, причем мы шаг 1, проводим уже на постоянной основе, вторником шагам. Во вторник шаг 1, по 4 шаг 2. Маркетинг план и рамках приглашения людей в команду. Мы только здесь я сделала текст тоже приглашения, по которому крючок в легких приглашает по списку, по такому, причем текст он идет, то есть если говорит одно клише, то есть ему удобно и комфортно, при раззвоне он видит листок, предполагой ответ. Мои методы приглашения именно в период, как я закрывала звание директора, это работа на теплом рынке. На теплом рынке я не так активно работала, как я пришла в компанию, я начинала с холодного рынка, поэтому мне этот способ наиболее удобен, актуален был. И поэтому звание директора я закрывала на основе вот этих 3 способов. Сейчас более подробно вам про это расскажу. Первый – это активный контакт. Вообще я везде, повсюду и вся, я знакомлюсь, я даю каталог. Каталог с контактом моим обязательно, то есть наша задача первоначально взять каталог. Я вот езжу 2 раза в год в Башкортостан, бабушке и дедушкой. Естественно, я еду в поезде. 1,5 дня в поезде, естественно, очень выматываю, да? Чтобы мне было там скучно, я обязательно там кого-то рекрутирую. Заметьте, в поезде никто от вас не убежит. В поезде вас выслушают. У людей и у вас очень много времени, да? Еще и долго едет. Вы же едете, допустим, на семинары, тренинги, используют активно способ. То есть я обычно подсаживаюсь тем, кто они, обычно это боковых находятся люди, да, там, с ними разговариваем о погоде, там, часа 2, потом я очень плавненько прихожу на Oriflame. Вот у меня была такая есть регистрация 2 года назад, я зарегистрировала женщину из Белебея, это из области Башкортостана, очень активный человек, она делает по 250-300 баллов каждый каталог, и сейчас мы с ней поддерживаем связь по скайпу, поэтому
работаете всеми способами. Я работаю, допустим, я беру 2 каталога обязательно в день, у меня должно быть на работу, я еду обязательно работу, на остановке маршрутки должна отдать этот каталог, так и после работы. Очень работы, знаете, 3 регистрации у меня с этих способов при ежедневном использовании 3 месяца я этот способ использую. Поэтому мы не знаем, откуда у нас появятся наши люди. Поэтому активно используйте. И про сдачу каталогов. В декабре месяце я стала в рейтинге первой по продаже туалетной воды по ЗЭС. Когда я там посмотрела, сколько людей там было, мне было очень приятно. 24 у меня было Пушкин, то есть людей, которые разместят по 100 баллов и после этого мне начали звонить лидеры из других